добрый вечер вот мы спускаемся к речке да это это речка это озеро можно сказать у нас у нас в Киров, на кировоградщине вот такие есть прекрасные места мне очень приятно что вы можете смотреть озеро находится в сосновом бору на да, прекрасном да. сосновой сосны вот может может слышать и птички поют туда очень приятно это у нас на украине и мы приглашаем всех вас на отдых к нам давайте посмотрим на эту речушку на эту прекрасную замечательную речку это не речка это озеро да таких озер очень много но посмотрите может слышите как, как птицы поют. И запах, к сожалению, вы не можете ощутить этот запах через камеру. Послушайте, минутку молчания. Музыка, люди отдыхают просто, может, это и так. Посмотрите, какое прекрасное место. Таких мест, я думаю, не очень много не только на Украине, но, но они везде есть. Но это наша страна, это наша Украина. Любим ее и славим ее. Дай Бог здоровья всем нам хохлам, украинцам. Давайте посмотрим на эту прекрасную речку. Вам, европейцы, приезжайте к нам в гости. Послушайте вот эти вот прекрасные, вот посмотрите. Посмотрите, какое прекрасное место. Собственно, это живая природа. Это все, я вам хочу сказать, это черти Кировограда. Да. Речушка. Тут очень хорошее дно. Тут можно покупаться. И посмотрите, вот оно. Сосновый бор этот. Который можно просто прийти подышать свежим воздухом машиночка кто-то люди приехали отдыхать и всякое может быть все люди у нас приезжают отдыхать сюда.